Пожалуйста. Ярослав Михайлович, ну а запорожцы будут меньше болеть, если у нас будет лучшая экология. Поэтому вопрос у меня э, тот, который в общем-то наболевший для всех запорожцев, для всего города. Это экология, экологические деньги. Уже не первый год многие говорят о том, что э, положено сто 100% возврата э, суммы, которые могли бы пойти на экологию. Да? Пока еще 30. Депутаты городского совета неоднократно уже принимали обращения. Еще официально они примут на, на сессии городского совета, я надеюсь, в ближайшие. Ваши прогнозы? Что на самом деле происходит, может это кому-то невыгодно? Если вы слышали и наблюдаете за сессией Верховного Совета, вы должны помнить, сессия Верховного Совета рассматривала законопроект, в котором говорилось о 100%, в котором говорилось о том, что экологический сбор должен оставляться на тех местах, те места, которые по определению Кабинета Министра Украины являются техногенно перегруженными. Нам не надо решения Кабмина, мы так видим, насколько мы техногенно перегружены, хотя бы по тем диагнозам страшным наших детей, хотя бы по той настойчивой деятельности Людмилы Ивановны в Загороде, депутата Совета, которая привлекла даже научно-исследовательские центры для того, чтобы нам разработали, нам разработали планы. Эти планы предусматривают определенное финансирование. Я на этом на этой сессии выступал в поддержку этого законопроекта, но поскольку я так до сих пор не понял, что случилось, законопроект это отнесла Ирина Сех, депутат от Свободы, но я не разделяю их не политические там взгляды всевозможные, мы на эту тему и не дискутируем, но то, что она предложила, это то, что вообще-то необходимо людям. Наша фракция, к сожалению, не поддержала. Там у нас где-то ну кстати, все запорожские депутаты голосовали за этот законопроект. И выступали в поддержку этого законопроекта. Я думаю, что мы обязательно к нему вернемся. Потому что экологический сбор, который идет сегодня в черную дыру бюджета, и вроде бы якобы будет там правительством потом использоваться на какие-то инвестиционные очень умные проекты, мы их пока в Запорожье, вот сколько я нардеп здесь, я их еще ни одного не видел. Я только вижу постоянные усилия там, то абразивный пытается как-то с пылью побороться, то запорожские наш запоростали вот, с приходом нового хозяина пытается что-то сделать, то там коксахим комбинат как-то боролся, ну а лучшая борьба, конечно, алюминиевая комбинат его просто прикрыли его нету но ну и ну и нету рабочих мест и нету отчислений в бюджет вот этот вопрос у нас в повестке дня нашей э, группы э, запорожский край мы обязательно будем настаивать на том чтобы ну уже в этой сессии нельзя на следующую сессию этот закон должен Михайлович, э, мы проговорили ряд аспектов э, социального характера политического характера однако Рамки передачи нашей ограничены, но я не могу не предоставить слово вот Валерию Михайловичу. Э, вопрос морального аспекта. Депутаты, которые избираются в Верховную Раду, должны быть взельцами моральности, этики. Что происходит у нас? Валерий Михайлович, пожалуйста. Ярослав Михайлович, этика ваших отношений с избирателями известна и понятна. И мы за такие отношения, за рабочие отношения, за контроль, ответственность, попытку решить проблемы. Но несколько слов все-таки о Верховном Совете, Верховной Раде, едином законодательном органе страны. Вы принимаете законы, по которым мы должны жить, которые мы должны соблюдать, и даже, по-моему, там 85-я статья обозначает первым пунктом права и свободы по законам, которые вы принимаете. Ну вот поведение в зале. Это наглядный пример для того, чтобы... Не только, не только, дискуссии, потому что идеология любая, это всегда борьба. Но когда ломают электронику, когда обрывают галстик, когда к вам присылают бригады скорой помощи, ну, очень наглядный пример для того, чтобы законы, которые вы принимаете, также и соблюдались, как и вами, не вами, а я имею в виду коллективом всей Верховной Рады. Наглядно, перед экранами, перед всей страной. Ваша точка зрения. Возможно, это мои какие-то романтические пожелания. Я понимаю, что это очень трудно. Валерий Михайлович, <п dans spirit> я всегда как-то ну, с обидой, наблюдая за этими всеми пиханиями жирных, потных мужиков возле трибуны, это не мордобой, это такое что-то позорное явление какое-то. Что люди хотят от нас увидеть? Вы вообще умеете, да вы там разные, ну, Украина тоже что она состоит, там разные исторические опыты, и разная экологическая составляющая, разная производительность труда, а вы между собой умеете договариваться. Когда э, там пришла такая фракция, галтела какие-то дикие люди, когда они орут на выступающие на русском языке, я считаю, это ненормально, поскольку в Украине 11 миллионов русскоговорящего населения. я на округе здесь у себя с людьми общаюсь на русском языке. Абсолютно не задумываясь о том, что я коренный украинец, галичанин, и думаю все одно украинскую мову. Меня это нисколько не смущает. Но это первое. Ну, казалось бы, ладно, это такие перехлесты. Люди хотят, чтобы в все нам в зале звучала украинская речь. Хорошо. Но когда закрикивает выступление оппонента, Криками ганьба. Когда пришел Лазара, он же пришел, вы же его пригласили. Сран... Вы его пригласили, да, и, и слова не дали ему сказать. Почему? А вы не хотите слушать, вы свое только знаете, вы не хотите слушать другое мнение. Вам не нужна дискуссия, вам не нужна конкурентность, вам не нужны альтернативы в рассуждениях. Ну послушайте, дайте людям нет. Вот и все. Это политическая бескультурье. Самое странное, что этим занимаются люди, которые сегодня меня агитируют за вступление в Европу. Європейські стандарти там теж є крики, гвалти, но там є крики по поводу законопроекту. Нігде я не слухав, я був во многих парламентах Європи, я не слышав, щоб обсуждався автор законопроекту. обсуждается сам законопроект, критикуется или поддерживается, беспощадно критикуется или ласково поддерживается. Никто никогда не обзывает кого-то, вот вышел там, а ты сам кто, а да ты бывший, а ты теперь и такое подобное. Такие вещи не красят парламент. Неудивительно, не удивительно, что рейтинг его такой мизерный, рейтинг падает. И в общем правильно поставили вопрос в детерминации. Вот так вы себя ведете, какое же уважение будет к вашим законопроектам? Если вы вот так вот себя ведете во время разработки этих законопроектов и во время принятия. Очень много было крика по поводу того, что нельзя голосовать чужими кнопками. Прекрасно. Мы это приняли, и мы это принимаем. И что от этого? Лучше стала законотворческая деятельность. Все равно крики, все равно оскорбления. В последнее время вот эта какая-то идея тупая, там у нас над нашей фракцией висят... Фотокоры с фотоаппаратами, то объектив упал, ну хорошо, что не на голову. То на там, депутата Блендер упал, сам этот, антибликовый и прочее, прочее. Вот оппозиции за это охватилось. Вот регионы хотят отгородиться от журналистов. Да ради бога, пожалуйста, пусть журналист идет в журналистскую ложу, да снимает сколько надо, но не надо ему. Там дело в том, что от его рабочего места до выхода вот такая вот, он ложится просто на все это, лежит и там вот в руках держит. Я несколько раз с ним приходил, говорю, ребята, оденьте на шею, ремешок от фотоаппарата если он даже вылетит то он тут удержится и так далее вот на любом поводе по любому поводу в зале нагнетается напряженность конечно есть разные лоббистские центры конечно есть разные точки зрения но вот смотрите даже если завтра во львове восстановят памятник ленину а в донецке все понесут цветы к памятнику степану Бандере, Ничего не изменится в стране, потому что один регион зарабатывает больше, чем тратит, а второй регион тратит больше, чем зарабатывает. Почему такая буря протеста возникла в тех регионах, где уже терять нечего? ни фабрик, ни заводов, все. Вот западная Украина, она зачищена для Европы, она чистенькая, все, приходите и думайте, что вы там будете делать, как вы будете сырье выкачивать, дешевую рабочую силу и тому подобное. Это я, это я понимаю, это дискуссия, это ошибка интересов, но вестись она должна как-то толерантно. Я по молодости помню, но я, правда, извиняюсь всегда. Если я там что-то в горячее такое сказал, ему подойти извиниться. Если нет, я истребую я буду, извиниться. Когда-то был такой депутат, который сказал: помните, была страшная беда на шахте засядька Более 100 человек. И вот он в интервью журналистов говорит: так им и надо, это и Господь Бог наказал, потому что они не за того голосовали. И я не узнал, кто это сказал, что это был Миша по Живану. Ко, ко мне пришли журналисты и дали посмотреть, Смотрите, что сказал один ваш коллега. И я сказал, что я думаю об этом человеке на грани ненормативной лексики это то что просто здесь знаете более ста человек это ж, это ж слушайте это страшная цифра это ушли молодые здоровые мужики а потом он ко мне подошел вот я слушал в интернете там меня так об, обзывало говорит Миша я всегда извиняюсь но перед тобой уродом извиняться не будет ну и поскольку это кулуары затронули психологические аспекты проблемы в общегосударственном масштабе, то есть расширили его. Вы, как человек, который жили и работали и на Западе, и на Востоке, хорошо знаете менталитет, хорошо знаете влияние церкви. Можете объяснить, почему там сегодня корпоративнее, чем у нас население, по разным причинам. Поэтому вопрос очень короткий, ближе уже к нынешним событиям. Ваш прогноз? Я, когда первый раз услышал о том, что на полном серьезе обсуждается среди ученых Украины идея федерализма, федеративного устройства Украины, но я сначала так как-то встретил это в штыки. Я действительно, я родился, вырос на Западной Украине, я помню, как, но я не помню, мне мама рассказывала покойное Царство Небесное, о том, как Западная Украина стремилась к воссоединению с Восточной, с Великой Украиной, это была мечта. Кстати, все политические силы, которые в то время там работали, в том числе националистического толка, говорили об одном – возъеднаться, воссоединяться. Но воссоединение произошло, вы знаете, кровавое. И я не хочу брать на себя, я, родившийся давно после этих событий, не хочу брать на себя ответственность за те репрессии, которые там происходили по отношению к абсолютно непонятно за что к мирным людям. Ведь в первую очередь в 40 году, 2 февраля первая волна репрессий на Западной Украине выкосила, выкосила интеллигенцию. От аптекаря это так было тяжело в то время в Припанской Польше украинцу получить образование, поляки все выехали. Украинец образованный, да еще работающий на какой-то такой должности. Вот их всех выкосили, ну и так дальше. И события развивались таким образом. Поэтому, смотрите: менталитет один и менталитет другой. Я категорически не приемлю вот этих сравнений, что там кто-то хуже, а там кто-то лучше. Я всегда на, и на митингах, и на встречах, цитирую немножко, я переделал слова нашего Григория Лютого. Мы с тех ясных зир, мы с тех чистых вод. У него, мы одна душа, я кажу, мы одна семья, мы один народ. Нельзя допустить раскола и вот в этом сегодня зло оппозиции, которая пытается натравить ту часть, которая вроде бы хочет в Европу и нас, которые этого категорически не приемлют. Да никогда уже мы не будем в Советском Союзе его восстановить, невозможно. Его не восстановили только лишь потому, что существует частная собственность на средства производства. Это раз. А во-вторых, извините меня, пожалуйста, а что в России сегодня социалистическая, коммунистическая, такая хорошая, чем их олигархи отличаются от наших. И такая же борьба за норму прибыли любой ценой. Любой ценой эксплуатации человека человеком, эксплуатации недры и любой ценой заработать себе какую-то прибыль. Ну, некоторые сидят там. И у нас некоторые сидят, а некоторые еще сядут. Но вот некоторые все пытаются выпустить на волю. 7,5 миллиарда гривен расписала своих долгов на нас всех и сошло это нормально. Я, Юлий Владимир, не хочу даже в этой студии говорить, это не наша тема. Может, вы пригласите кого-то из фракции Батьковщины, пусть они расскажут, какая она хорошая, какая она пушистая, какая она добрая. Она сегодня тоже зарабатывает капиталы. Я прошу всех, подпишите договор с Украиной, я готов посидеть. На. Яслав Михайлович, я благодарю вас за откровенные вопросы, на те непростые, которые задавались, на откровенные ответы ваши, на те непростые вопросы, которые задавались нашими сегодняшними гостями. И очень надеюсь, что наша беседа в студии далеко не последняя. Поэтому, говоря телезрителям, мы не прощаемся с вами надолго, а говорим до свидания. До встречи на телеканале Алекс.